Нинішній сезон зоря розпочала з відмови спілкуватися із журналістами каналу 2+,2. плюс Причина розмови у програмі про футбол, про вкрай слабку гру «Зорі» у матчах із шахтарем. Журналісти взагалі повинні бути не так. В цій ситуації, коли футболіст бувший футболіст, господин несмачне, обвинилася вот та Іщенка, почему-то теж там очень часто в сторону «Зорі», коли грає «Зоря» там з шахтером, коли б'є Динамо Київ. мне нравится. Ну, это, это, это нормально, если человек там работает, если человек болеет, это, это нормально. Но программа, ведущая программа, она должна быть нейтральной. То есть, да, сказал господин Несмачный, это его право. О том, как он считает, складывается наше взаимоотношение там, с Динамо и Шахтером. Но вот на тот момент хотелось бы, чтобы ведущие, знаете, как это бывает вот, в прессе, написали, там внизу написано, мнение редакции не совпадает З Змінєми інтерв'ю того, хто дає інтерв'ю. Так і з'яс у нинішньому сезоні зоря двічі впевнено перемогла Дніпро, взяла три очки з Динамо і зіграла в нічю з металістом. Однак репутація грози авторитетів була підмочена на Донбас Арені. Три м'ячі за перші 22 хвилини ворота луганського клубу це випадковість. У кожна команди буває молодо закинути. У нас часто критикують наші болельщики, Що ви можете обіграти а ані можуть обграти Ну, ну, что я тут могу сказать? Ну, бывает такой, бывает такой соперник, наверное, где-то психология футболистов, какой-то вот мандраж. Я никогда не считаю эти фолы, никогда их не считаю, понимаете? Вот, и, и не буду считать. Но мы ну, годом назад Киеву дома проиграли 0-5. Почему никто не задает вопрос? Почему? Я тебе говорю, что я вот и футболистам говорил, вот зашел, говорю, вот вы все везде говорите, что вы играете для болельщиков. Для каких болельщиков вы сегодня играете? 0-5 динамо. У меня создается впечатление, вот что, вот если Заря выиграет у Шахтера, а всем остальным просто может проиграть. Вот цель такая. Конечно же всем хочется выигрывать всегда, и футболистам тоже. Но, ну, я думаю, когда-то эта вот тенденция будет поломана. А, конечно неприятно, ну конечно неприятно, потому что я как бы, э -э, ну, оправдываться ходить перед всеми не собираюсь. Ну и результат тоже неприятен, который когда, допустим, команда уже середине первого тайма проигрывает с таким счетом, потом как бы детские ошибки совершает. Кто может зайти футболистом в команду и сказать вот, вот, вот такой вот, особенно иностранцев, что нужен вот такой результат. Мне хотелось бы пос посмотреть на этого человека. Это люди, которые находятся по ту сторону Днепра, которые люто ненавидят шахтер. На зимову перерву зоря йде на шостому місці, і це команда, яка звикла боротися за виживання. Клуб, який був на межі зникнення чотири роки тому, дует власника клуба Євгена Геллера та гендиректора Сергія Рафаїлова дає результат. Погіршення не передбачається, якщо не буде проблем із основним бізнесом Геллера. На той момент даета було повністю пасілом. Ну, зараз теж каби виповняється всі безкільки ну, важче, тому що основна бы би... отрасль, которая работает в Кусплаве, это металлургия, но в целом в Украине и в мире это вот сейчас в упадке. Руководители и спонсоры, как бы, они понимают эту ситуацию, и, наверное, прогнозируют ее для того, чтобы клуб мог дальше существовать. Да, это сегодня как бы она у нас стабильная финансовая обстановка в команде. Вот мы, да, я не могу сказать, что вообще все супер хорошо. Конечно же, сложности мы живем в одном обществе. Было это не бизнес. Зарабатывать невозможно. Можно только задача как бы уменьшить наши расходы, уменьшить Убытки, даже точнее убытки. Прогресс зори – это работа Юрия Вернедуба. Но у нынешнем сезоне был момент, когда наставник мог залишити клуб. Юрий Николаевич сам чуть-чуть не принял опрометчивое такое решение. После игры Моторский. Он поблагодарил всех за сотрудничество, сказал до свидания, ушел за раздевалки. Он не говорил, что он уходит. Ну, это как бы все поняли именно таким образом, что не вышел к журналистам. Он, то есть это все восприняли. Ну, было у него такое состояние, ну, это эмоции. Когда, да, А да, потом поговорили с ним, поговорил с ним президент. Я его вообще с игры увез, он не поехал с командой. Не сторонник как бы и президент, и я, что делать эти резкие телодвижения, менять тренеров, футболистов. Каждые полгода закупать ну, пачками, пачками из них избавляться. То есть надо очень бережно подходить к ним. С 25 забитых мячей в зорі цього сезону на рахунку Боли и Данила – половина. За этим дуэтом уже полюют биржзаможние клубы. Очень добросовестные, что удивительно, что относятся скромные в быту, относятся к ценировкам. На сегодня, имея вот двух таких классных нападающих, хотелось бы такого вот плеймейкера, который бы… Віддавали м'ячі стабільно, на удобне місце, під удобну ногу. Ну, це мечта повірте, навіть Барселони, навіть найти такого футболіста. Але цього успішного сезону Луганськ струсунув український футбол і трагічною подією. 14 вересня не стало Максима Білого. У Максима була крайне серйозна болезнь. У меня была опухоль головного мозга. И это не результат стыка. Возили моего То есть, как бы, здесь, на Украине, все специалисты все его смотрели. В России он был в госпитале Борденко. в Израиле он был. Опухоль была в таком месте, где операцию невозможно было делать. То есть, оперативное вмешательство только были. Потом, по решению семьи, мы отправили его в Германию. Там, вроде бы, как все было сделано нормально, то есть врачи говорили о том, что как бы все хорошо, и потом вдруг резко, резкое ухудшение, вот он практически не ходил, как долгое время лежал, и последний вот тромб, как бы кровоизлияние, жалко, конечно, Але попереду у зорі боротьба за зону єврокубків і очищення рядів з багатьма ветеранами, які допомогли команді два сезони тому залишитись в прем'єр-лізі, клуб буде прощатись. Поступово зоря перетворюється із борця за виживання на серйозну силу. Відтак, про моменти, коли головний тренер хапався за серце і радів збереженню місця в еліті, тепер у Луганську і не думають.